il n'est pas nécessaire d'avoir tous les piliers du bonheur. Не обязательно иметь все эти 10 столпов счастья одинаково активными. Et surtout, il y a des piliers qui sont plus forts que d'autres. И особенно надо понимать, что есть те столпы счастья, которые гораздо сильнее, чем остальные. Plus le pilier favorise la vie humaine, plus il est riche. Чем больше человек наполняется этим или тем столпом, тем больше он чувствует себя счастливым. Les deux piliers les plus importants, ce sont ceux qui, premièrement, assurent la vie. Самые главные два столпа счастья – это то, что дает жизнь. L'aliment. Sans aliment, on meurt. Потому что без еды мы умрем. C'est pour ça que la nature nous donne une grande récompense quand on mange. Именно поэтому природа нас создала такими, что мы получаем огромную компенсацию, огромное удовольствие, когда поглощаем еду. Le deuxième, c'est celui qui assure la vie de l'espèce, c'est-à-dire la reproduction. Je vais une femme et je fais un enfant pour continuer l'espèce. Второе – это когда мы продолжаем нашу жизнь, это дети, рождение детей. Природа тоже нас заложила очень много серотонина, когда мы входим в эту область рождения и общения с детьми. Imaginez une situation où les femmes décident d'arrêter de faire des enfants. Представьте себе ситуацию, когда женщина говорит: все, детей не будет больше. En 25 ans, il n'y a plus personne sur la Terre. В 25 лет никого не будет больше на Земле. Donc pour l'espèce, il est très important que les femmes et les hommes se rencontrent pour prolonger l'espèce. Для мира, для эволюции очень важно, чтобы мужчины и женщины продолжали свой род. Et donc, la nature donne une grande récompense pour qu'on le fasse. И природа для этого дает очень большой источник удовольствия, источник компенсации эмоциональной за то, что они дают детей миру. Alors il y a le pouvoir aussi. Le pouvoir. Но есть еще власть. Pourquoi le pouvoir est récompensé par la nature? Почему власть дает, почему ощущение власти тоже дает ощущение удовольствия? Почему это так природа сделана в нашей жизни? Parce que le pouvoir permet d'organiser la société. Дает возможность организовать, структурировать общество. Il faut qu'il y ait un chef. Нужно, чтобы был всегда главный. Pour conduire le groupe. Pour conduire. Чтобы возглавить и повести группу. Et puis il faut que le chef ait 3 ou 4 lieutenants. А потом нужно, чтобы этот шеф имел 3 или 4 заместителя лейтенанта. C'est ce qu'on appelle l'organisation pyramidale. Именно так мы называем пирамидальную организацию общества. Dans un groupe où il n'y a pas cette organisation, il meurt. И если в группе не будет никакой организации, группа умрет тем или иным способом. Il y a aussi, par exemple, quelque chose qu'on comprend difficilement, c'est le jeu. Есть еще то, что мы очень сложно понимаем. Вот почему le jeu est important. Игра. Le jeu est important parce qu'il assure la cohésion du groupe. Tout le monde joue ensemble. Казалось бы, почему так важно, чтобы мы получали удовольствие от игры? Зачем природа так сделала? Но это нужно, чтобы общество оставалось связанным между собой. Le jeu est important chez tous les mammifères. Les mammifères. Par exemple, chez le lion, les petits lionceaux, ils jouent. Потому что если мы возьмем любые сообщества в мире, не обязательно человеческом, но и животном, мы увидим, что везде есть игра. Например, львята, они играют, когда появляются у нас. De petits lions qui jouent, ils ne mettent pas les griffes et ils apprennent à tuer. И вот если обратить внимание на львят, когда они играют между собой, они не выпускают когти, но тем самым они учатся убивать. Et les enfants humains, on leur apprend des choses très importantes en jouant. И когда рождаются детки маленькие, то они тоже учатся жить в игре. И взрослые, когда их учат, они вот с самых первых лет, они их учат жить через игру. Le bonheur, c'est fondamental. Nous sommes là, sur la Terre, pour avoir du bonheur. Счастье – это фундаментально. Это то, что нам всем присуще, то, чего мы должны всегда испытывать на Земле. Мы рождены для того, чтобы испытывать счастье. Le fonctionnement de notre cerveau est fait là-dessus. И наш мозг функционирует именно таким образом, в поисках счастья. Je crois que j'aime manger, je crois que j'aime ma femme, je crois que j'aime mon travail, je crois que j'aime mon Dieu, mais c'est la sérotonine que je cherche. Я считаю, что да, я люблю есть. Мне кажется, что я люблю свою жену. Мне кажется, что я обожаю свою работу. Но на самом деле мне всего-то и нужно, что серотонин. On le sait pas. On le sait pas, mais inconsciemment et involontairement, c'est ça qu'on cherche. Но бессознательно мы все ищем серотонин. Et si on le sait, c'est mieux parce que c'est plus facile. Но если мы это будем знать, вот все вот эти механизмы, это гораздо легче, потому что мы будем знать, куда и как двигаться.